На первый взгляд стандартный камин размером 1000 на 630 мм. После окончания чернового этапа строительства в присутствии клиента производим первую топку камина, чтобы убедиться в правильном функционировании очага. Уже стандартная для нашей компании приточка, которая выходит непосредственно в сам очаг. Отличительной особенностью данного камина является ниша для установки телевизора, который будет закреплен на моторизированный лифт, благодаря которому телевизор можно будет опускать на комфортную высоту для просмотра. Также в конструкции камина предусмотрена ниша для установки аудиосистемы и продуманы технологические отверстия для прокладки проводов всей будущей мультимедиа. А наша 3D-визуализация позволяет вам увидеть, что получится в итоге.